Шлеска 0,17 посвистывает. Вот такая чехонь по локоть. Всем привет! Начинаем промышлять. Первый раз я в этом году именно на Дону. Мормышки фосфорные, надо подзарядить их.
Здорово. Нифига себе. Вот такая чехонь по локоть. Сразу же опять. Лупан. Белоглазка по-научному. Леска 0,17 посвистывает.
моргал поклевку, он чуть удочку не утащил. Так, на эту же на оранжевую.
вытащил. Бродил. Нифига, короче. Народ расходится, никто ничего не ловит. Сейчас пойду опять на те места, где поймал. Погоду, походу, сделали эти мормышки светящие. Ну вот они на подвеске. Они все три одинаковые. Они вот как бы в пупырышках. Белая. Зеленая такая же. Ну вот оранжевая. С мормышками этими не так просто. В интернет-магазинах их нет нигде, короче. В России их не производят. Это вот самые маленькие, те, которые бывают. Называется, короче, икринка, фирма Shark. Их делают в Латвии. В том году у нас кипиш был тут в группах, в WhatsApp'ах по их поводу. Я пытался найти, не нашел. Короче, один канал есть, через который они в Россию попадают. В Псков. Их завозят, короче, из Латвии. Ну, ссылку я оставлю. Там этот человек, который ими занимается, ВКонтакте. И группа ВКонтакте, где их можно купить. Ну, вы также можете где-нибудь встретить их в розничных магазинчиках маленьких. Это значит, что просто хозяин этого магазина также взял и там же закупил. У этих людей, что я вам ссылки оставлю. Ну, сразу говорю, в этом сезоне вы вряд ли успеете. Я вот ждал 2 месяца, пока они придут. Так что... Ну, вообще на чехонь. Это я так их поставил для эксперимента. Тут они у нас в том году перли по карасю и плотве. Надеюсь, еще попаду, и тогда они себя еще проявят во всей красе. Ну пока вот, блин, нифига не ловилось, но сколько-то я поймал на них. Посмотрим. Ну вот они. Есть побольше, есть совсем здоровые. Не знаю, правда, куда их пока приспособить. Ну вот это карась, плотва. В общем, они работают. Судя по прошлогодним отчетам в группах рыболовных. Я их вот пока разловил по чехоне. Ну, я не знаю, то ли из-за вот этих пупырышков, то ли свет какой-то от них ярче, либо другой. Короче, ну вот работает. Работает. Это заведомо известно, по крайней мере тут у нас. Так что будем пробовать. Бродили, короче, целый вечер. Ничего так и не нашли путевого. Походу все.
Дождались вечера, вечером тоже клёва нет. В том году просто попадали так пару раз нормально. Вот как темнеет, и она начинает брать дуром. Ну, сегодня этого не произошло. Наверное, будем заканчивать. Так, в принципе-то и нормально. По количеству немного, но зато она вон крупная. В том году я всего пару раз таких ловил. О, такая чехонь по локоть. А сегодня все почти такие, кроме двух. Ну все, подписывайтесь. До следующей рыбалки.